простите. Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Саша Геймс. И сегодня мы с вами опять же продолжаем этот авиасимулятор. Да. Ну что ж, мы сейчас с вами идем на взлет. И в принципе, да ладно, шучу. Тут что-то должно опять произойти. Да, это Boeing 777. Вот стоит там Airbus. Ну и ладно. В принципе, ребята, тут довольно-таки прикольно в Боинге. Эх, жалко нет таких самолетов, как у меня в Майнкрафте. Где там кровати всякие. Ну вот самолет еще один стоит. Кровати там всякие, столовую еще бы. Ой, вот. Чё это, ребята? Ребят, ну ничего себе, как говорится. Ну и... Всё? Спасибо. Нет, я лучше пойду в другую сторону. Ух, это лопата. Ну и что дальше не идем? Может, я лучше там пройду? Ребята, все, пойдемте. Вы не можете вот это вот все попозже сделать, а? Когда самолет уже будет взрываться. Вот куда она за чемоданом лезет, а? Где он? Ты тоже списалась? Ребят, сейчас я покажу самолет. Сейчас. Вот наш. Вон там тот. Ну пойдемте, а то сейчас взорвется, мы всю миссию с вами провалим. Ну что ж, ребята, мы с вами прошли эту миссию на отлично. Пойдемте дальше. Что ж, давайте-ка сегодня, ребята, сделаем видео чуть поменьше. Наверное, мы с вами пройдем только еще 3 миссии, а вот самого вроде вот эти две, ребята, их не проходить. Там бред полный. Ну, пойдемте, ребята, сейчас еще 2 миссии пройдем и будем заканчивать. Опять арбуз, Ну что ж, ребята, мы с вами летим, все нормально. Почему, ребята, все время в самолете так мало людей? Да, ну то есть, особенно все, что места заняты. Вообще, ребята, с какой стороны? О, господи, собираю. Я уже, ребята, потому что тут ну что ж. О, вот да, мне не нравится. Ну, как сильно считается. А мы можем пойти просто? Нет, мы до нее уже не дотянем. Тихо. Ну вот, ребята, мы с вами задохнулись. Я ж пригнулся. Все, вот теперь пригнулся. Слышите? Ой, блин, ребята, вы гляньте. Ой, я выход прошел.
Сейчас, ребят, мы с вами вылезем и перейдем на следующую локацию. Ну и да ладно, как мы только вылезли, сразу же эти горки открылись. Ребята, это аквапарк. Уху. Что ж, пойдемте. Ах да, показать. Вот так у нас все тут трагично. Чего это? Ну что ж, ребята, и мы с вами будем заканчивать. Да. Что ж, нам в принципе все равно, за сколько мы прошли. Главное, что выводы. Не знаю. Ай, какие-то тесты дали нам. Ну, давайте просто на первое попавшееся. Кому интересно, ставьте на паузу, смотрите. Ну, пускай вот это. 0. А я что хотел, рандомную. Ну и что ж, ребята, последняя миссия на этом видео. Понятно. Мы